І вітання, шановні телеглядачі в ефірі Тітві. Ви дивитесь програму від першої особи. Я Оксана Васильєва. А в гостях у нас народний депутат України, президент політичної партії Правда Дмитро Олександрович Ветвицький. Доброго вечора. Добрий вечір. Дмитро Олександрович. Ми вже з вами неодноразово говорили про ініційовану вами ще на Кіровоградщині акцію. Звернись зі своєю проблемою. Це Люди можуть звернутися до активістів партії Правда, які працюють у наметах у різних куточках нашого міста, і розповісти про свою проблему або ж заповнити анкету. Цю акцію ви ініціювали для того, щоб почути всіх людей, дізнатися про всі проблеми нашого міста та області, адже особистий прийом не дозволяє прийняти одразу багато людей. Однак я знаю, що після старту цієї акції, яка лише менше місяця триває, навпаки, збільшується збільшилася кількість бажаючих потрапити на прийом до народного депутата. Встигаєте всіх прийняти. Так, да, Оксана, дійсно, після того, як ми почали акцію по збору мнення і збору проблем, які волнують кировоградців, для того, щоб не всі могли попасть на прийом к народному депутату, є 5 або навіть 6 палаток партії Правда, які працюють в центральних районах города Кировограда и куда могут люди прийти и вопросники нами подготовленным, отметить, какие проблемы их интересуют, или дописать свою проблему, свою жалобу, свое обращение, в том числе к народному депутату, к власти. Вообще, показать весь комплекс проблем действительно нужно пообщаться с большим количеством людей. То, что касается приема лично моего, как народного депутата Украины, то наша акция не уменьшила количество людей, а даже увеличила. Людей много, и сейчас наперед на несколько недель уже практически расписаны дни приема, несмотря на то, что и по два дня подряд я веду прием. Я люблю общаться с людьми, и мне, в общем-то, вот, знаете, как становится понятно все больше и больше картины, что волнует людей именно в городе Кировограде, в Кировоградской области. Во время общения как раз и можно найти те проблемные вопросы, над которыми нужно работать. В том числе и народному депутату работать, общаться с людьми, хотя бы для того, чтобы не было стыдно за то место, которое ты занимаешь, народного депутата, и не было стыдно за ту работу. Потому что, конечно, проще отсидеться в зале Верховной Рады Украины под кондиционером и послушать у нас там дискуссию в обществе. Но, в общем-то, дискуссия в обществе, в стране, она должна начинаться с самого простого уровня – общения с гражданами. И я считаю, вот многие депутаты, которые районные, городские, областные, должны тоже общаться с людьми для того, чтобы выносить все эти проблемы выше Верховную Раду Украины, Кабинет министров, для того, чтобы мы могли понимать, какие решения нужно сейчас принять. И политические, ну и экономические в том числе, для того, чтобы жизнь людей не падала с каждым годом вниз. граждан України а піднімалась вверх, и щоб люди все таки вірили в то, що можна изменить к лучшему свою жизнь для того, щоб люди могли понимать, що ми можемо жити на тому уровні, ну на високому ну, на мы ми которого мы заслужуємо. Дмитро Олександрович, і які ж проблеми найбільше хвилюють мешканців Кіровограда, які про які вони говорять і у вас на особистих прийомах, і власне заповнюючи анкету у наметах. Да, Оксана, я подготовился как раз за июнь. Это те обращения, которые были ко мне как к народному депутату Украины. И я на них, соответственно, реагировал на законных основаниях депутатскими запросами, получал ответы. Самая э, большая папочка, это, конечно, пенсионеры. В первую очередь это дети войны. Люди не понимают, на каких основаниях закон есть о выплатах детям войны, почему эти 30% не выплачиваются, когда будут выплачиваться, ну задают совершенно реальный вопрос. Это Кировоградцы. Построили после войны, возродили страну, построили Кировоград, отработали честно, не на свой личный бизнес, именно на государство, и когда государство будет выполнять законы, которые касаются пенсионеров. Это обращение в пенсионный фонд. Кировградской области, Полещук, Людмиле Петровне, много сделано, много положительных ответов, много ответов это за один месяц, за июнь по пересчету пенсии, по объяснениям, когда, как пенсия начислялась, как она будет увеличиваться и что вообще люди, на что они смогут рассчитывать. Те, кто считал, что пенсию неправильно насчитали, не, не был там учтен трудовой стаж, льготы, все это, в общем-то, отработано. Я хочу поблагодарить пенсионный фонд в Кировоградской области, которые много работы провели и работают с моими обращениями я понимаю, это трудоемко, но это все не для народного депутата, это все сделано для кировоградцев. Второй, по величине список вопросов, это тоже жалобы, это непонимание жалобы на ЖЭКи, непонимание, откуда тарифы берутся. Многие ведь тарифы, в общем-то, начисляются, и люди знают, не делается эта работа, но деньги берут, берут ЖЭКи, Уборка крыш от снега там или уборка придомовых территорий. Видят, то сделана часть работы, а эта часть не сделана, но тоже возьми заплати. Жалуются на условия жизни, на ту же канализацию. Мы уже не раз говорили о том, что у нас проблема канализации одна из самых больших. Это в Кировограде. Балашовка жалуется, многие жалуются частный сектор, где есть выгребные ямы, но было в Риме 2500 лет назад, мы уже говорили, канализация централизованно работала. В Кировограде до сих пор ее нет. И на мои депутатские запросы правительство по выделению 2 миллионов гривен, необходимых для обустройства центральной канализации на Балашовке, отвечает, все будет учтено позже-позже, но когда? Хотелось бы сейчас, вот для примера, в Киеве Э, стадион Олимпийский построили. Из государственного бюджета 65 миллионов было на э, канализационный коллектор выделено э, 65 миллионов вокруг одного стадиона. 65 миллионов в Кировограде бы решили бы все вопросы, все вопросы, которые у нас есть: водоснабжение, канализация. Но ну, вот в офисе на Ардженикидзе 7, бизнес-центре Эльварте я вел прием граждан там два дня. Текла канализация. Почему? Старые трубы. Необходимо все менять. Но все сейчас делается за деньги. И необходимо наполнять городской бюджет для того, чтобы мы могли эти вопросы решать, чтобы этим занимались не бизнесмены, не фонды развития какие-то частные, не занимались просто там депутаты разных уровней, чтобы в городе были деньги на содержание города по всем направлениям. Это жеки, услуги ЖКХ. Водоснабжение, канализация ⁇ это вторая по величине папочка с вопросами. Многие вопросы решаются. Я хочу поблагодарить и мэра города Кировограда и мэрию, людей, которые тоже работают, делают все, что могут в рамках этого бюджета. Ну, я еще раз хочу сказать, это не бюджет развития, и невозможно сделать с таким бюджетом все, что необходимо. А сделать нужно много. Поэтому я и буду настаивать на том, что бюджет должен быть совершенно другим не только деньги на проедание или на содержание а именно на развитие это как раз вопрос к правительству Украины третий вопрос это ну, с приходом жары с приходом жары многие люди которые имеют частные дома ну, и какую то землю обращаются сейчас в чем дело требуют деньги за полив приходят обмеряют вот, есть например 4 сотки участок на одной сотке стоит дом, здесь летняя кухня, дорожки там из камня, из бетона, два дерева, под которыми дети играются и сотка огорода. Но за полив требуют за три сотки, там где нет дома. Люди обижаются. Вот, я три обращения подготовил в Кировоградский водоканал, Козлову Константину Викторовичу, для того, чтобы перемерять те же земельные участки кировоградцев и посмотреть, справедливо ли начисляются деньги за полив. Потому что пенсионерам уже сейчас приходят долги за 2011 год по 200 гривен, по 400 гривен, по 510 гривен, вот есть обращение. Это полив. Люди тоже не понимают, за что, за что это начисляется, и справедливо ли это, и правильно ли делаются эти начисления, законно ли с них Требуют деньги. Есть такие обращения. То есть с приходом жары этот вопрос тоже активизировался. Люди слышали неоднократно у нас. По, по поводу воды будет объединение водоканалов, будет дешевле тариф, и вам станет просто меньше нужно будет платить, дешевле станет жить и пользоваться водой. Но, к сожалению, этого пока нет. В этом Вин на впаки, то, после объединения водоканалов в у нас. Да, но и требовать за полив и насчитывать еще пеню на пенсионеров за земельные участки, которые они не поливают. Ну, люди прекрасно понимают, где у них огород, где есть полив. Есть, которые там занимаются прямо выращивают что-то. Но вопрос сейчас о других. В людях, які под огород, а платить им предлагают за три сотки, звісно, це вызывает у людей по меньшей мере мірі недорозуміння по більшому счету, люди возмущены. Дмитро Олександрович, у нас залишилась буквально хвилина, таке запитання. Власне, пенсіонери, проблеми пенсіонерів пов'язані із нарахуваннями пенсій, проблеми житлово-комунального господарства. І наскільки я знаю, третій блок. проблем за величиною – це безробіття. Звертаються, так? Разумеется, безработица – это один из важных вопросов. Это люди, которые ну, младше 50 лет в основном. Найти работу тяжело, оплачиваемую а работу крайне тяжело. А там, где еще есть и договоренности, и выплачивают что-то в конвертах, или какие-то там берут на 2-3 месяца на испытательный срок, потом эти деньги не дают, в этом очень много проблем. В этой части, и мы уже говорили, статистика не соответствует, но никто не может поверить в статистике 1,5% безработных и гораздо больше. Транспортная проблема, она связана тоже с вопросом устройства на работу. Многие кировоградцы работают, учатся в Киеве. Раньше ходил поезд в Кировоградке в неудобное время. Не, не самый лучший там он был. Но сейчас его вообще нет. И сейчас можно только добраться на автобусе. Мы вот знаем, э, это тоже дорого. Эти автобусы не лучшего качества. Три дня назад один автобус сгорел, выезжая с Киева на Кировоград. Тушили пожарные, вещи у людей пропали. По этому поводу тоже было обращение. Эта фирма называется «Империя авто И есть проблема. То есть у людей пропали вещи не по их вине. Сгорел автобус и, в общем-то, в этом тоже нужно разбираться. На сегодняшний день транспортная проблема в самом городе и связь Кировограда с Киевом ⁇ это большая проблема. Ну и, конечно, я надеюсь и на развитие аэропорта, потому что без развития аэропорта Кировоград... Всі транспортні проблеми рішити не зможуть. Ну і підсумовуючи сьогоднішню нашу розмову, я думаю, що ось ці чотири блоки виокремлені вами: це е, пенсії да. у е, дітей війни, зокрема, це робочі місця, відсутність безробіття. Да. це Житлово-комунальне господарство і власне транспортний зв'язок. Всі ці чотири блоки вже виокремлені вами, вже опрацьовані, проаналізовані. Вони увійдуть до програми партії Правда на кіровограчку. Да, совершенно так? вірно, і Будемо далі спілкуватися, продовжувати з людьми. Дмитро Олександрович. На цій оптимістичній можна сказати, ноті ми завершуємо нашу сьогоднішню зустріч. Я безумовно вам дякую за участь у нашій програмі. Вам, дякую, шановні вам. глядачі, дякую за увагу. Побачимось на ТІТІВ.